начинаю разговаривать на украинский, показываю уважение людям, то есть начинаю разговаривать на языке, который там у людей принят, с повагу, как то кажу, с повагу. Тому, когда бачу украинцев, начинаю на украинский мове разговаривать. Да, и ты, и что ты хочешь? Карпину, я скорпил, не обидел вас ничем. Не, я просто бачу, что ты айпишник российский, а разговариваешь на украинском. Ну, я не только айпишник российский, но не российский, потому что я из Донецка, Донецк же уже Россия, поэтому вот я айпишник российский. Давай что-то обсудим, что ты предложишь обсудить. Ну давайте, у меня, знаете, вот, например, что интересно, вот э, у вас там часто говорят, что э, Зеленский и другие, что Украина это щит для Европы. А вот мне интересно, как к этому относятся сами украинцы? Украинцы не против быть щитом для Европы, и, как бы, ну, и чем Европа, за что как бы, такая, такое уважение, такой почет, и как бы в чем типа прикол, вот не понимаю, и от кого щит, типа. Но, прежде чем я, давай, я отвечу с удовольствием, хороший вопрос. Прежде чем давай. Я продолжим, Донецк, а что такое Негробанк в Донецке? Что-что? Негробанк в Донецке, это что? Негробанк? Да. Знаете, я делал том, что по Донецку, по городу езжу лет, потому что я другим занят, и специфика моей деятельности, она как бы очень редко заставляет меня за, за, заезжать в Донецк и по Донецку ездить. Ну более, то есть я банком, не местный, да, ты местный, ты Донецка. У меня есть Сбербанк. ПСБ банк, и вот я с этими банками имею то дело. То есть ты не Донецкий и... просто и все. Ты не Донецкий, значит. Ну, и к чему вы идете? Давайте разовьем. Я ни к чему не иду, я констатирую какие то, то, какие -то, что, -то что, что ты Я то, попросил, что просить, ты прошу, Украинцы для Европы, вы мне говорите про какой-то банк. Я сказал, я отвечу. вы я отвечу на твой вопрос. Кастюлю на носили или нет? Можете сначала мне ответить, я сразу многое я пойму. Я, я отвечу на твой вопрос, кастрюлю. но прежде чем мне просто многие русаки стесняются, почему-то говоришь, что они там с Украины. Понимаете, для того, что для, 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 мне как бы я уже понял примерно куда вы клоните, мне нужно понять как бы, контекст. Скажите, пожалуйста, мне, вы в 2014 году на голову кастрюлю одевали? Никакого контекста нету. Есть понимание того, с кем я блуду, это, я, это, я никакого контекста нету, абсолютно. Не надо перебивать. Я же тебе поясняю, зачем я спрашиваю, и все. Не надо перебивать. Зачем ты? Я выключу зуб. Успокойся. Я спросил простой совершенно вопрос. Если, если якобы этот человек передо мной, собеседник, он с Донецка, то он знает, что я его спрашиваю, и все. А если он какой-то там приезжий ватный быдло, то это понятно, что приезжий ватный быдло, и все. Тут понимание просто, с кем разговариваешь. Майдаун, да? я а ответил тебе. А что, что ты не даешь мне прокомментировать? Что случилось? Я же тебе отвечал, а ты бежал к свинье. Зачем? Ты отвечаешь, как все остальные хохлы, уводишь тему как бы, с разговора. Я поэтому тебя прихватываю за твою, короче... За... Так я, же, я, звук я, звук выключал. Я ничего не мог. Меня прихватить, потому что я звук выключил. Я не выключал, потому что я тебя слышал. Я, просто... я, тебя выключил звук. Опять я выключу. Успокойся. Иди в себя. Все, ты не пришел не себя, не себя не Вернись не обратно, не обратно в человеческий образ, если ты смело, там... Если, расскажу, если ты себя. россиянин, например, Как быть счетом для, для Европы, скажи. Прежде, я, я, бы хотел убедиться, что ты действительно из Донецка, а не какое-то ватное быдло. И спрашиваю Как, тебя, как тебе доказать, что я из Донецка? Я тебя спросил, что такое негробанк, и все. Если ты из Донецка, ты не можешь этого не знать. И все. Я не знаю, что такое негробанк. Ну, значит, ты приезжай и ватное быдло, и все. Не надо Нет, я здесь Ничего в этом страшного нету. Нет, не, не, переживай. Это все... Мне, кто то не на России. У меня есть канал в Телеграме, я понял? Я могу тебе Кто-то рождается на мест, России, кто-то рождается ватным всеми, быдлом. А еще я, короче, как местный, брал в плен, короче, ваших шлюх побитых из Азовстали, понял? У меня даже есть интервью, поэтому моя аудитория с моего канала, она знает, что я местный. А мне тебе дырявая кастрюля. Ну вот, дырявая кастрюля, аргументы прекрасны у меня. Да? Дырявая кастрюля и так далее. Хотя, это мем, который все знают. Кто каждый, каждый из какого-то города, каждый знает, какой-то мэм, и все. Кто-то Донецкий знает, этот мем, киевляне, другой мем, полтавчане третий, харьковчане там, четвертый, мем, все знают, если живут. Если саватный не было, Пытается заболтать, вот да у него, кого-то кого, -то, кого -то он брал, при если он обращается, что он уже в Донецке, зачем же, как же можно верить остальной гадости, да? Мне нужно тебе дать время, чтобы ты сам обосрался. Зачем тебя забалтывать? Хорошо, давай обсуждать? обсуждать. Я понял, да. Давай дальше дальше что-то обсуждать. Я понял. Что ты хочешь? Хорошо, давай дальше. Я понял. Прощит, короче. Я понял. Вы будете щитом, короче. Все не, правильно. я продал, Я отвечу, отвечу на это. Успокойся. А вот да я а же отвечу прощит я, про я, я же отвечу прощит про я в место президента. Не, ну это какой-то. Ну, задал вопрос, по порядку же надо. Что с не так с этим, э, с этим якобы донечанином? Ну, кстати, интересно, как он назовет, как он назовет донечанин, интересно. А? Да -да -да -да. Так я же отвечу на предыдущее, хорошо? Успокойся. Ну, Нравится ли тебе быть щитом для Европы? Отвечай, это был первый вопрос. Я отвечу про Щит Европы, И ты будешь молчать и слушать, потому что ты и задал вопрос. Я же тебя не запускаю. Я слушаю тебя, отвечать про Щит Европы. Да, есть мы знаем, да. что такое собой представляет собой Российская Федерация. Говно, которая способна только на то, чтобы начать войну и. Российская Федерация, это то место, благодаря которому вы Да, ну, я не хочешь слухать, конечно. Я, как ребенок маленький. Я... Да, мы знаем прекрасно, что такое представляет собой Российская Федерация за говно, да? Что она, что она подемонстрировала, она, конечно же, купила много, много достаточно европейских политиков и много достаточно европейских бизнесменов хотят вести бизнес с русаками, да? Но сейчас потихонечку европейские политики начинают понимать, что это за говно, и что если их не поставить на место, то и при том, как можно более. Как можно более более, я таки как можно более дешевым и более элементарным путем, то это говорю, использовать украинские вооруженные силы. Это очевидно. Ну как, что тут еще? Они хотят пить круассаны на бережной а где-то там, на набережной сене, а, а мы должны сидеть в окопах и воевать с кацапами. Ну до этого достаточно, ничего хорошего там нема, есть, и, и не было, и было вообще як бы еще хуже, если бы эта мерзота не напала на нас. Да? Якби нас просто заставили, йди воюй з кацапами, і буде тобі гарно. Так. А так ж ця, ця Мерзота сама залізла в цей капкан. Вона вбиває нас, вбиває, з, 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 знищує нашу інфраструктуру, але ж вони самі знаходяться в капкані. І вони розуміють, звичай, вони прекрасно це розуміють, що цей капкан не можна з нього вийти просто так. Ні. І те, що Україна вже в жальних істориках починається, що Україна буде, що тобі буде. І є є вже, є такі, Є такі плани. Що Україні будуть надавати 90 мільярдів в рік євро, Я думаю, що вона була ще щитом Європи, да? Мільйони, мільйони, мільйони збройних сили. А ти любителі круасанів, які там живуть десь в Берліні, Франції і так далі, вони не будуть ніде служити. Будуть служити українцям. Для цього будуть надавляти нам гроші, щоб утримувати і країну, і Збройні сили. Таким чином. Гарно це чи погано? Нічого гарного я в цьому не бачу. Ну, а ще, більше, ще гірше я бачу те, що оця, оця мерзота лізе до нас і значить, тобто, Треба ж хто, хтось ж її повинен знищити, правильно? Як би нам важко не було і так далі. Ну повинен же ж. Інакше ж вибор немає.